3 лютого у Лозівській дільниці газопостачання відбулася прес-конференція з представниками «Харківгазу». Вони повідомили про зміни, які відбулися у 2016 році стосовно системи оплати за користування природнім газом. Споживачі разом з квитанціями за газ отримають також заяву про приєднання до умов нового договору про постачання. З публічним договором можна знайомитися на сайті 104.ua. з 1.01.2016 року У нас на отечественном рынке мы пришли к принципам прозрачности и развития конкуренции. В связи с этим, соответственно, каждому потребителю природного газа нужно заключить новый договор на поставку газа. Для упрощения этой методики и, соответственно, действующего законодательства специалистами нашего предприятия был, был разработан метод, что каждому потребителю нашему будет доставлена квитанция вместе с заявлением, присоединением к условиям договора. То есть достаточно рассмотреть это заявление, да, прочитать, ознакомиться уже все данные, соответственно, занесены в него. Только, соответственно, надо проставить подписи, дату заполнения. Як правильно заповнити заяву приєднання і куди її передавати? Докладна інформація міститься на зворотньому аркуші. І будь-яким удобно путем направити. то ли це буде почта, то ли це передати контролеру, который буде да, толі ли, э, лично принести в газове господарство на містах. Договор, да. Договор є публічним э, вистав на сайті. как бы сказать, подписание самого экземпляра не в обязательном порядке личной подписи. Поэтому сделано это заява приеда для того, чтобы облегчить работу клиента. То, что касается сроков, в принципе, эти все, ну, скажем так, условия и законодательства да, вступило в силу с 1.01.2016. Но, соответственно, для этого вот упрощенная процедура и с нашей стороны создана для удобства абоненту. Поэтому мы, соответственно, вместе со счетами в январе эти все заявления разнесли. То есть мы надеемся, что у наших абонентов месяц-полтора будет для, так сказать, ознакомления, для обдумывания, для способа передачи этого заявления. И, соответственно, в этот срок мы ожидаем, скажем так, что заявления будут любым удобным путем возвращены. У багатьох людей возникает невдоволення щодо комісійного комиссийного сбора при оплате за користування газом, за що мы маємо сплачувати? изменением в законодательстве. Да, есть постановление кабинета 792, да, согласно которому установлен определенный процент, который наши предприятия перечисляют банку за прием платежей, соответственно от населения. Этот процент, согласно договору заключенных мы оплачиваем. Увеличение этого процента или уменьшение, это, соответственно, будет нарушением лицензионных наших выполнения нашей лицензии. Да? Частый вопрос, да, где возможно без комиссии оплачивать за газ. То есть хотелось мне озвучить э, три варианта э, для того, чтобы, скажем так, и свое время, и без комиссии, не тратить, да, и без комиссии оплачивать за газ. Это возможно три варианта. Первый вариант это система интернет-платежей Fortmoney.com, где возможно осуществить этот платеж. Второй это интернет-услуга Privat24. И, соответственно, есть информационно-платежные терминалы банка. Конкретно в городе Лозовой терминал находится в отделении Ощадбанка по адресу улица Роза, Люксембург, 22А. То есть, возможно, в этом терминале осуществить эту оплату. Оплата, здійснена одним із перелічених варіантів, надходить протягом трьох днів, пояснюють представники Харківгазу. Рекомендований строк передачі показників лічильника з 1 по 5 число. Абонент має зробити це будь-яким зручним для нього способом. В ноябрі 2015 року вступив в силу Кодекс газорозпредельних систем. Цим кодексом предусмотрено, що кожен потребитель фіксирує у себя показания счетчика на 1 число і в течение 5 дней до 5 числа. передает их эти показания газораспределительному предприятию. Эти показания могут передаваться следующим образом. По телефону, способом смс-передачи. Кроме того, на сегодняшний день оборудован личный кабинет на сайте 104, где каждый потребитель природного газа может зарегистрироваться и вносить туда свои показания. Это очень удобный сервис. На сегодняшний день ним уже воспользовалось порядка 50 тысяч абонентов. Там же потребитель может посмотреть историю внесенных в своих показаний счетчика, провести оплату и сформировать даже счет на оплату потребленного природного газа. Еще один такой фактор. Мы раз в полгода сотрудниками, контролерами газового хозяйства проводим контрольное снятие показаний счетчиков. Графики этих контрольных снятий показаний счетчиков тоже размещены на сайте 104, и любой потребитель может с ними ознакомиться, какого числа и когда у него будет контролер снимать контрольные показания. После снятия контрольных показаний квитанция на оплату за газ формируется с учетом снятых контрольных показаний счетчика. Если потребитель не передал показания счетчика, то согласно условий кодекса объем потребленного газа за предыдущий месяц ему формируется на основании его профиля потребления І виставляються коплаті. Споживачі природнього газу скаржаться, що дозвонитися до абонентського відділу в Харків неможливо, щоб повідомити дані свого лічильника. Представники Харківгазу пояснюють, кількість дзвінків надзвичайно велика, оператори не встигають. За їх словами, якщо дозвонитися не вдається, то споживач за стандартом повинен записати в отриману квитанцію показники свого лічильника і здійснити по ній оплату.